Всем привет, друзья! У нас сегодня альбом Лиан Джи. А тут есть, получается, два клипа. Это Соль Так. Какой же трек тут еще? Ну, то есть клип с треком, да? Вступление или что там? Приглашение. Сейчас, секундочку. Но Соль нашел, да? Кстати, еще, ну, слушать один альбом очень мне понравился, прям очень кайфовый на самом деле. Поэтому мне будет интересно глянуть этот альбом. Лиан Джи, Соль, да, клип есть. И приглашение мертвую в петлю, да. 20 глянем приглашение мертвую. Интересно даже. Не так давно ты упал в мои мысли, я чувствую, как лед царапает твое мягкое тело. Тебе казалось, что кто-то пытается взломать дверь топором, но это были всего лишь мигрени. Чувствуешь? Кто-то опять умер. А я вышел на улицу и упал снег и лежал. Я ждал, чтобы он все заморозил, но это не проходит. Последний раз, когда я дышал, я чувствовал, как воздух гуляет по позвоночнику во сне. Или кто-то пытается сломать мне клетку, как спичку. Но я очень замерз. Вероятно, поэтому им сложно было это сделать. И у меня не так много времени, но пока оно есть, я хочу, чтобы мы вместе прошли с тобой по мертвой петле. И пойдем в его надену. В очередной раз понял, что Бог отсыпается после крайней тусовки. Я сыплю соль на одуванчике в грязном подвале. Ведь мне так важно оставить что-то после себя. Что-то, что так больно потеряло. Что-то, что заглушает боль от вечно воспаленной язвы. Что-то, что просыпается, когда погибают близкие. Уже 200 страниц блокнота забытой фразы «Всем Израилю я хочу отдать тебе это». Там ты узнаешь, что происходит после смерти. Там ты узнаешь, что такое другая музыка. Ого. Прям такое мощное вступление, да, прям... Интрига, да, то есть очень классно. Во тьме, получается. А, еще клип во тьме, да, там есть. Ладно, погнали, великан. Слушай дальше. Окутанная тайнами сердце болит в плену. Ранена во сфере в крови кину. Тебе, чтобы с тобой поговорить. Но тут великан нам искидет всех. Окутанная тайнами сердце болит в плену. Ранена во сфере в крови кину. Тебе, чтобы с тобой поговорить. Но тут великан нам искидет все огни. Приду родиться ясность, запах корицы в переносице, оставить мне хранитель язвы. Красивый ястреб утонул в провинциальных сказках. Я слышал трупный запах, когда целовал опасность. В растерянных лицах не увидим свет. Завалили выстрелами в голову, теперь-то мыслей нет. Переговорим, когда нам на руки псалома положит смерть. Снова караванами бежим от резвости, ведь истина вине. Там родный чёрт. Короче, чёрт! Мёртвый тип. Какой войны? Сломает гнев. Добрый великан, добрый, но не здесь. Я хочу, чтоб ты отравил мою душу этими ядами. Оставил меня жить на колесе посреди ярмарки. Что правда мне сломала грудь броском из пушки ядрами. Если я виноват, то прекрати меня оправдывать, слышь. Окутанная тайнами сердце болит в плену. Ранена во сфере в крови веду. Тебе, чтобы с тобой поговорить. Но тут великан нам искидет на все огни. Окутанная тайнами сердце болит в плену. Ранена во сфере в крови веду. Тебе, чтобы с тобой поговорить. Но тут великан нам искидет на все огни. Далеко от дома, что стихи зашевелились во рту. Перемены в строках, барабанной дробью колотят мой труп. На себя смотрю, будто иголку глотнул. Ведь признаться, любимая, тебе довольно страшно, что в море соблазна города тону. Тут прижимают бары крепко, как родная мать. Колеблется тело с порывами ветра. В какой рот попасть, проблем под потолок. И вся запа решать, у меня кишка тонка. Но ребят, тоже бокал, надо выпить раз, чтобы стало мало и потолка. Заливать успех, потом горе, поднимать бабла, чтобы убить здоровье.
что во сне рассудника пара. Вся моя лихая жизнь игра на тоненького. Если ты меня не бросишь, мы умрем на фоне ковра. Что великаны всем перегод, мы не верим, это пагубный путь. Ты слышишь, как сердце мое бьется о деревянную грудь. Запомни меня как крест, запомни на бок тени моей плоти. Ведь в один миг угадал мои грехи. Заплетаются языки, я бросаюсь тебя, депрессы бросаюсь без обсуждений. Только ради меня весь мир, мои народные организмы. Изнасилованной любви, мои промокшие ресницы. Вновь просили меня не пить, разнесся тут и пили. Счастье, кубком жили сорняки, спаси меня. Ведь великан в небе не может нас сохранить. Прям такая, знаете, очень эмоциональная песня, да, на самом деле, прям что-то даже слезы немного пошли. Очень эмоциональная, очень-очень приятная музыка. И Лиан Джин такой исполнитель, который прям берет как бы своей искренностью, своей и простотой, и душой, да, свои берут, ну, в песнях, да, в смысле. Это очень-очень-очень приятная музыка. Давайте послушаем «Соль», клип есть. Состав старый медведь готовит утрочить кусак. Свои мемы оставил после прилег в автозак. Вечно одинокий сигнал, оставляя свои ногти. Стена поливая ноги стекла, окуная себя в прорубь и страх. Втирая в свою ногу, искать с ним горе и страх. Жизнь это страх, не прощаю, никогда же я беспомощным стал. Это все нужно сказать. Черепной коробки гасит обесточенный квартал. В нем пытается найти свет тот испорченный пацан. Ему по-прежнему тут хочется сказать, что и что-то посложнее там. Это трофей нам, надо выше мотиву напилить афоритет, чтоб оставив летом и вернуться. Thank you.
Прям до мурашек, на самом деле. Очень атмосферный клип. И песня такая прям, ну, реально в напряжении держит, и мурашки по всему телу прям. И как-то немного не по себе, на самом деле, ребят, поэтому давайте слушать дальше. Пропорция неуязвимости. Хорошо. Ух, прям не знаю, что-то меня не может отпустить. А, это раунд 17. Шестой раунд 17. Айбы, не знаю, что это такое. А, кстати, великан бил фит с Рэмом. Не знаю, кто это. Поменять местами все. Окутанный крестами сон на меня уставится, забрав с собой. Утомленный солнце, унесенный ветром, под звуки гитары в холодных горах, рожденный в пепле, покрытый небом в раскованных семьях, разбитые челюсти осколками в сердце. Да, я буду говорить на кухне о том, что тревожит, добиваясь стакан, добиваясь себя. Рядом брат или приятный синяк, это не важно сейчас. Одинокими кометами, унесенными на тысячу молекул. Моя боль в этих пропорциях помогает петь для них. Черное солнце кутает нас пламенем. Возможно, это правильно. Возможно, это ради нас. Мертвая родина беспарена. Черное солнце примет как родного сына. И мы гербарием уснем в молитвах. Молился, родимся Божьим псалмами в племенных лицах. Как горит, и мы станцуем у костра. Под Карпатами звездами в тишине. Вспоминая, где мы выкатились так. Вспоминая, кого рядом с нами нет. Белый год нам перепишет дорогу. Но еще не поздно поменять местами все. Окутанный крестами сон на меня уставится, забрав с собой. На небе брат ударит на ребра, забирая воздух, тихонько поет нам. Ведь на небо никто тут и не зовет нас, а уже так хочется. Ведь я так уязвим, они видели всю мою жизнь. От крайнего трипа до горя семи. Но мне хочется жить. Знаешь, что кто-то растерит эту боль на твоих. А пока я один, это стрёмный тупик. Забывая ваты свои стёкла глуты. Мне так холодно здесь, и не тут столько недель. Это сториз из песни. Вместе мы было двух стволка брез. Моим местом так хочется петь. Пока не кончится день. Это горько испеться, ты гордость пиздец. Из-за прожитых лет. Самый непрощённый прожит дом. И в нём грозный отец. Скурить мои нервы, прах мой ощутит. Бронзовый лет. Мое сердце уже тормозит. Свою печаль выкину на небо. И ты не дождешься меня, но моя боль с тобой всегда, как именно Бэггер. Я такой свин, ведь один, позови меня к себе. Я хочу видеть огни. Они видят моих боль, но боятся подойти. А мне хочется всего лишь оказаться среди них. Словно не такой, как все. Мысли грубый смерть. Я хочу думать, как думает обычный человек. И мне страшно просыпаться каждый день. На меня греет то, что это все так нравится тебе. Я вижу, как лед на горе. Танцуем у костра. Под Карпатами звездами в тишине. Осознавая, кем бы мы хотели стать. Осознавая, кого рядом с нами нет. Черный год нам перепишет дорогу. И мы уже не можем поменять местами все. Окутанный крестами сон.
закрыл глаза, меня забрал с собой. Закрыл глаза, меня забрал с собой. Окутанный крестами сон. Получается, тут есть еще вторая часть. Включи меня, это Ледая. Я немного не понял. Ну ладно. Такая, знаете, песня тоже от души сделанная. Это очень как бы и чувствуется, да, это, видимо, на раунд, да, на этот, не знаю, этот Версус. Не Версус, да, ну, на какой-то батл, да, там, раунд. Точно не знаю на самом деле, но очень-очень приятная мелодия, очень такая душевная, прям мелодичная. И куплеты, и припев у него, как всегда, классный, как и на том альбоме, и на этом они меня радуют, так сказать. Вот слушаем дальше «Вольная». Мне все нравится. А тут одним куплетом, да, получается. Сильная, очень классная, прям офигенно. Мне понравилось. Погнали дальше обсудить за столом. Это получается шестой раунд или какой? Ой, нет, не шестой.
А третий вроде раунд там, да, дальше? Ребята. Обсудить за столом. Третий раунд, да, сейчас, да. На батл или что это? Мне часто приходится рассказывать о том, как я пытаюсь дышать без груди. Хотя машина на лице давно похожа на московское метро. Чем это не было, как пообщаться с тобой? Окей. Когда мы или дьявол, мы снова эти ребята. Чем это не повод, нам с тобой сидя дома поговорить. Сколько дорог у меня троп, или я в дом, или на вот, пока с дома еда, погода колодцы, вода в дом, добавляй, сука, пока тут все упасть в воду. Я не могу искать небо, потому не фиеста. Эти мороза, то, что меня давно морит с детства. На четырех слонах высекаю багровый месяц. Когда не попадали мечты, а страха перестроили смертью. Судьба закована на мощный замок, я на вечер забыл свой точный пароль. Я не понимаю, как мне запомнить его в городе, где тебя трет мертвый район. Я не понимаю, как мне пользоваться жизнью, кроме как говори себе, да я вроде пьян, в холоде горит, я дабы в доме спать, крама троллит нас, дабы помнить старт. У меня нет друзей, их могила на дне моих рюмок покоится. Я забыл, как любить меня срать, но пока что эта сука расстроится. Я потерял тебя чувства, когда ночевал на холодных вокзалах и бил мусора про билет на вагон, чтобы ехать домой и начать все сначала. Я же напомнил о том, что я был человеком когда-то. Я верил в себя, чтобы верить в тебя, но верить не надо. Ты не больше, чем ты, я не больше, чем выдумка Бога. Я не ищу с тобой ссора, ведь все мы сгорим в этом дыме у дома. Я смотрю на тебя через дверь в ладонях и вижу насквозь тебя. Ты поешь о тяжелой дороге, так и не выйди из комнаты я. Уже не отыграет меня, но я заплачу полудрёмы за счет. И в лимон на глазах станет линзой, закрыв полумертвый зрачок. Чем щедры, кабала за дверью давит гости, чели хребты. Или это слости, червей громко щели сверга. Или эль смеясь, поминай тебя. Каждому нужен хозяин, голос стоит на облик. В граммофоне пластинка, доход потух на донте. И мы там, где томаты, поляки, играют маяки. Горят и поляки, корабль в моряке. Но я говорю, да, очень ярко, потом, так а почему-то в яде. Вот да, это правильно, да, когда ты подал любовь, это горячий стакан. Подал ящик, как твоя голова, и ебу тебе в уши, и тебе в уши, как это. Нравится, бля, всегда буду лучше. Моя боль на костях. Okay. Если напомнит о том, что я был человеком когда-то. Я верил в себя, чтобы поверить в тебя, но верить не надо. Ты не больше, чем пыль, я не больше, чем выдумка Бога. Я не ищу с тобой ссоры, ведь все мы сгорим в этом дыме у дома. Ты не вывезешь это общение, если мы сядем за стол. Запомни тут косяку, как то, что тебе с ним стало легко. Уже на это греет меня, я честно устал уже долго терпеть эту мелочь. Ведь мне позже с тобой простить, погулять по мертвой петле еще. Офигенно, прям. Прям, знаете, сейчас скажу. Не знаю, у меня такие эмоции классные. На самом деле, прям. Не перестает меня удивлять Лиан Джи, прям, своим вокалом, своей подачей, да, своей душевностью, ну, музыка, ну, в песнях, да. И это очень-очень-очень достойно. Наряду многих исполнителей в России вот это очень уникально, как и вот Локи Мина. И мы сегодня, кстати, слушали Локи Мина «Контроль», очень сильный альбом. И после Локи Мина я слушаю Лиан Джи и просто отдыхаю, кайфую, потому что у Локи там все было немного грустно, да, то есть... Ну, и тут тоже грустно, да, но тут как бы мелодия, да, есть, понимаете? И поэтому это более... слушать как бы легче слушать, на самом деле. Мне очень понравилось, слушаем дальше.
Черный дервиш. Дервиш? А что это такое? Первый раз вообще слышу, на самом деле. Как и у Локи много было там этих названий, да? Я хочу, чтобы ты меня достал. Моя невольная. Станцевал на моих костях. Казак в поле, сейчас позади голодный харам гонит меня далеко-далеко, туда в голод мрак. Но я был руками, так как пламя в руках загорелось, как пруда. Прям долго слепота меняла меня, будто вода выкунула прямо туда, прямо в туман. И мы не увидели рай, хотя были там белая луна. На меня кинула мрак, но я на тебе летела под агрессию. Но я так же молился за тебя, чтобы ты не попадал, когда ты вспомнил меня, что я погибал за тебя. Долго молись и выпивали ветры, вина, лишь не пропасть. Голода потопила в небеса, крыло дрезал за тебя. Я хочу, чтобы ты меня расстал. В моей воле станцевал на моих костях. В огненной буре. Я хочу, чтобы ты горел. Я не в танце. И когда ты увидишь меня, я не испугался. Хороший вариант, истошно крича. От боли в ушах бьет молотом шар. Громко смесь. Мокрая вес, библия, будто снаряд не оставляет меня. Хочу попрощаться, но она слышит только то, что меня надо прощать. Слышишь меня? Я так хотел перестопать самого себя. Одетывая тело поношено, так было под твою голову. Моя пропала, где на лиды писывал время. Она плавится от тысячи ворон. Они закрывали череп изнутри, как черви мою плоть. Посади меня на пол, у меня есть чужая шляпа из твоих полупечали лирических стихов. Дай в бедном платье. Я просто хочу быть лучше. Видишь, какой я красивый. Какой я не слышу. Давай с тобой побазарим за то, как правильно поднять нашу провинцию с колен. Уколим и додолим эту кремелицу, чтобы она так же, как я погибла на земле. Чтобы знала, что уже выхода нет. И танцующий дьявол сказал бы привет. И скрылся во тьме еще на тысячу лет. А черный дервиш это получается Горн, да? Глинобетонный серый город лежал в стороне от больших дорог, да? Обозначает это ничего, бродяга, скета, человека на косе. Получается, нищим бродяга, что там? Дервиш обозначает это понятие нищим бродягу, аскета человека непоседы. Понял, понял. Очень у него такие, знаете, отсылки у него такие прям интересные. Такого нигде не встретишь на самом деле, это очень интересно. Такой трек немного грустный, да, немного грустный, да. Ну, в принципе, тут так бы такая, как бы... И название альбома, как бы, соответствует, как бы, песням, да? В общем, слушаем дальше.
«Мертвая петля». Например, как и называется альбом, да? А тут музыка другая вообще, то открылось у меня, я как будто-таки после этой песни куда-то улетел в транс, да, как будто-таки, то есть такая, она, знаете, и грустная, и мелодичная, и приятная, тоже все вместе, да, взятое, и это очень классно, это очень удивляет, и это очень приятная музыка, которую, ну, приятно слушать, да, следить за развитием событий, как бы, в песне самой, да. Это очень интересно, для меня эта музыка интересна, мне очень понравилась, поэтому как-то так. Слушаем дальше, «Семья», тут получается фит «Драматикс», не знаю, кто это, будем знакомиться. «Драматикс», серьезно, не знаю, кто это, девушка, парень.
моя печаль не уйдет незаметно. Навряд ли от этого полета до меня метры. Ничего мне не светит на дне. Я почистил пламя внутри. Если ты здесь, если ты здесь, то не будет проще задыхаться и кашляться. Сгорать, чтобы гаснуть, гаснуть, чтобы загораться, чтобы оставаться. Для тебя ты будешь близкий, хоть и недалеко, но по-другому никак. В этом мертвой петле ты моя семья. Офигенно, куча. Кстати, голос, они как бы идеально звучат вдвоем, да? У них как будто и голоса похожи, да, друг на друга. Интересно, девушка, женщина, не знаю, сколько ей лет, да, но у нее очень классный голос. Прям, если есть фанаты этой девушки, можете мне сказать, какой альбом глянуть. Мне будет очень, ну, очень типа, интересно глянуть ее вообще, тоже с ней тоже познакомиться. Офигенно, просто офигенный у нее голос, как у Лианджи. Такая песня, то есть спокойная, со смыслом, да, все. Прям, ну, удивили они вдвоем, очень молодцы, прям, ну, гордость за таких исполнителей, так сказать. Слушай, дальше транс. Мама, я...
и довольны навсегда, да? Транс — это получается герой, да? Просто герой, да, какой-то? Какой-то вымышленный, да, герой? Он же не о себе, да, поет? Мама Зина за транс. Ну, то есть, песня-то очень классная, и припев классный. Ну, звучит офигенно, да? Но это, мне кажется, вымышленный, да, герой? И, кстати, я забыл сказать про обложку. Обложка очень классная. Такая прям, не знаю, прям, как они это сделали, честно, не знаю. Погнали дальше. Во тьме это получается, это не клип, да, это как бы... И все, больше нету клипов, поэтому слушаем так. Море, песок и вода. Что это такое, а? А что у меня с Spotify? В общем, Spotify, что-то он это ругается. Не хочет слушать. Я не знаю, что с ним серьезно. Блин. На свет быть хочется каждый свет. Плюс поставь тебе. Твои солнце там холодно мне. Ломай свечи, ты снова рядом мне. На свет быть хочется каждый свет. Смерть тот старик, который говорил о вечной жизни. Я ничего не вижу в этом калейдоскопе, ведь он заляпан больной кровью. Я хочу, чтобы мои дети собрали, что не боятся смерти. Но дети никогда не врут. Мы на горе, мать, мы кусают и берега. То ли ты дома наливай, то ли бомбер, то ли свидания. Отравленный где-то лежу в траве. Хочется скрыть себя везде, чтобы снова прийти к тебе. В раскрытых очках солнце не видно давно. Я с невинной любовью погибну в лесу, не добравшись домой. Передавший вино меня встретит однажды ужасный притом. И в тяжелом похмелье нам станет легко быть мы с тобой. Во тьме города потерь, чтобы понесли, чтобы говорят, как это меня нет, меня нет. Тело ловит, и я могу в это теле, кроме того момент, буду вырывать тебе свет. Около дороги, кинули момент, колени болен, утю на ноге, убивать тебя, тебя порадовать, но теперь ты. Во тьме тебя снова рядом нет. На свет быть хочется прожить свет. Колеса не стали к тебе. Да и солнце там холодно мне. Давай свечи, ты снова рядом мне. На свет быть хочется прожить свет. Колеса не стали к тебе. Да и солнце там холодно мне. Где моя родная мать, чтобы нашего на планте ведь вместе испортить этот мир? Я просто хочу сказать тебе извини. В музыке у меня это получается лучше, чем дышать на тебя вчерашней вечеринке. Честно сказать, очень холодно. Чувствую, что опять хороню близкого человека. Естественно, я бухаю. А что мне стоит? Мне хочется просыпаться. Сдорожен капилляр. Смотрю внимательно на лампу кварца. Прям вся, чтобы не проебаться. Хочется прожить свет.
Офигенная музыка под колесами старых телег. Тает солнце, там холодно мне. И перед мамой тут извиняется, да, то, что он это ходил там на вечеринке, да, сказать, типа, и перегаром на нее дышал, извиняется. Ну, в песнях, мне кажется, всегда легче извиниться, да, чем так сказать. Ну, хотя у каждого это все по-разному на самом деле происходит. Ну, видимо, у него это так происходит, да, и он молодец, ему респект Лянжи, как бы, очень офигенный исполнитель, мне понравилось. Так, и последний, там, Мамбы, да, это бонус, да, трек, я понимаю, к альбому. Так, хорошо, его послушаем, давайте. Языки, но трёхочку мы сами не хуёвы. Час, сами не хуёвы. Пробал пищи, кола, игри, джек, кола, кола. Ловы, кока-кола, мин, бит, слышь, бала. Она накидала тебе лавы, она говорила тебе везде. Она говорила тебе, ты мургей, что не дей, то ты дей. Смайл, так стыль на проводе, твои пиццены были вдалеке. С тобой докидал по стористи, мин, ударом морские котики. Все мои, мы мамбы, твои на корпуле. Вот так болт, кэнти, гей. Значит, ты попал на лавы, на руку я тебе писать теперь. Прости, да, хуя. Вот эта как бы песня, она и последняя, чтобы разбавить альбом, чтобы он не был таким прям грустным, да, то есть и таким депрессивным, да. Это как чисто такой трек, который можно как бы потусить, ну, не потусить, а покачать головой, да, то есть такой как бы разбавить альбом. В целом альбом мне очень понравился, офигенные треки, мне очень понравилось. На самом деле все треки понравились, все песни серьезно понравились мне. Очень интересные. Не знаю, что он бате не понравился. Ну, мне сказали то, что, типа, бате тест не понравился. Не знаю. Гляну еще раз бате на реакцию тогда. В общем, мне было очень приятно. Надеюсь, что вы и посмотрели видео. И подпишитесь на канал, поставьте лайк, оставьте свой комментарий обязательно, как вам вообще альбом, нравится, нет. И напишите, что еще глянуть из Лянжи. Глянем. Не забывайте про лайки, ребята, и подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока.